Она сказала это не со злобой. Просто констатировала. Я стоял в прихожей, искал ключи в кармане, а за дверью кто-то спросил ее, когда я приеду. Она ответила: он уже никуда не возвращается. И смех. Такой, будто это и правда не про жизнь, а про что-то случайное, вроде забытой кружки. Я не вошел сразу. Постоял у двери, дослушал. Кто-то сказал: да ладно, вы же все равно вместе. Она ответила: были. Без обиды, без грусти. Как будто вычеркнула меня, не стирая. Я зашел тихо. Они сидели за столом, вино, свечи, чужие лица. Она удивилась, но не растерялась. «А, ты рано», — сказала. Я кивнул, поставил пакет на пол, снял куртку. Никто не встал. Только один мужчина как-то неловко поправил стакан перед собой. Я прошел на кухню. Там пахло жареным луком. Я поставил руки на стол, просто постоял. Мне было нечего делать. Я не знал, где теперь мое место, в комнате с ними или тут, где тихо. Телефон завибрировал в кармане. Сообщение от банка: зарплата пришла. Я глянул на экран и поймал себя на странной мысли: все еще по-прежнему. Деньги идут, электричество есть, но как будто все уже не мое. Через пару минут она зашла. Без театра, спокойно. «Ты чего стоишь?» «Так», она пожала плечами, налила себе воды и вернулась к гостям. Никаких объяснений. И я не спросил. Я достал из ящика документы, которые лежали там месяцами, наши. Паспорт, свидетельство, бумаги из ЗАГСа. Посмотрел на них и положил обратно. Только позже понял, в тот момент я уже решил. Но не сказал. Ни ей, ни себе. Я просто налил воды, выпил, оделся и сказал: я по делам. Она не уточнила, куда. Просто кивнула. Как будто я пошел выносить мусор. На улице было холодно. Я шел к машине и чувствовал, как телефон вибрирует снова, уведомления, письма, мелочи. Жизнь шла, как обычно, только внутри стало так тихо, что хотелось выключить звук везде. Я поехал домой. Но не туда. В ту квартиру, где давно никто не жил. Сел за стол, открыл ноутбук, вошел в букс-услуги. И без разговоров заполнил заявление. Фамилия, дата, причина, по обоюдному согласию. Хотя согласия никто не давал. Когда пришло уведомление «Заявление принято», я просто закрыл ноутбук. Сел в темноте. И впервые за долгое время не ждал, что кто-то напишет: «Ты где?». На следующий день я проснулся без привычного звука, без ее шагов, без хлопка двери ванной, без запаха кофе. Будильник сработал, но я не встал сразу. Смотрел в потолок, где пятно от старого ремонта, и слушал, как где-то наверху кто-то пылесосит. Обычное утро, только без смысла. Я поехал на работу. Там все шло как всегда: отчеты, цифры, разговоры вполголоса. Я отвечал автоматически. Коллега спросил: «Ты живешь теперь отдельно?» Я не помню, говорил ли я ему что-то раньше. «Наверное, да», — сказал я. Он кивнул, будто понял, хотя понять там было нечего. В обед я вышел на улицу, купил кофе, стоял у киоска, грел руки стаканом. Возле меня какая-то женщина ругалась по телефону: «Ты хоть раз мог бы сказать, когда приедешь?» И потом тишина. Я смотрел на нее и думал, что эти слова теперь больше не про меня. К вечеру она написала: «Ты не заедешь?» Без вопросительного знака. Как будто просто проверяла связь. Я ответил: «Нет». И поставил телефон экраном вниз. Через 5 минут новое сообщение: «Ты обиделся?» Я не стал открывать. Просто убрал телефон в карман и пошел по улице, пока не замерзли пальцы. Дома я поставил чайник, достал из сумки документы: паспорт, заявление,
квитанции. Разложил все на столе, как перед экзаменом. Хотел проверить, все ли правильно, но понял, что проверять нечего. Там не было ошибок. Ни технических, ни человеческих. Вечером позвонила мама. Спросила, приедем ли мы к ней в воскресенье. Я сказал, нет, только я. Она замолчала. Потом тихо сказала, поняла. Без уточнений, без жалости. И это почему-то оказалось тяжелее, чем ее привычные советы. Я лег рано. Телефон снова вибрировал. Я не смотрел. Пусть пишет. Пусть думает, что я сплю, что мне все равно, что у меня кто-то есть. Пусть все, что угодно, главное, не отвечать. Перед тем, как заснуть, я поймал себя на мысли, что впервые не боюсь тишины. Только не знаю, надолго ли. Через 2 дня я заехал за своими вещами. Без звонка, без договоренности. Дверь была открыта, видимо, ждала кого-то. Не меня. В прихожей пахло духами и вином. На столе стоял бокал, наполовину пустой. На диване лежал чей-то пиджак, не мой. Я не стал смотреть дальше. Она вышла из спальни, в халате, с мокрыми волосами. Остановилась, как будто решала, злиться или притвориться, что все в порядке. Выбрала второе. Ты чего без звонка? Забрать вещи. Какие? Все. Она засмеялась коротко, как будто я пошутил. Может, подождешь хотя бы, пока я оденусь? Не надо. Я прошел в комнату, открыл шкаф, снял с вешалки куртку, пару рубашек, положил в сумку. Она стояла в дверях, прислонившись плечом к косяку. Молчала. Только ногтем царапала дверную ручку. «Ты правда подал?» — спросила она. Я кивнул. «Быстро ты». Просто нажал кнопку. И все. Все. Она хмыкнула. «Ты даже не хочешь поговорить?» «Мы уже поговорили». «Когда?» «Когда ты сказала, что мне некуда возвращаться». Она на секунду сморщилась, будто хотела возразить, но передумала. «Ты все воспринимаешь слишком серьезно». Я молча застегнул сумку. «А как надо?» «Ну, это же просто слово». «Для тебя, да». Я прошел мимо нее, остановился у двери. «Замок можешь сменить». «Думаешь, я не собиралась?» «Думаю, собиралась». Я вышел. На лестнице пахло чужим ужином, кто-то смеялся этажом выше. Я стоял с сумкой в руке и слушал этот смех. Он был не про меня, но я почему-то почувствовал, как будто все равно должен извиниться. За то, что так тихо ушел. Внизу, у почтовых ящиков, лежала стопка газет. Одна из них была открыта на объявление «Сдам квартиру на долгий срок». Я посмотрел на номер телефона. Не записал. Просто посмотрел. И понял, что впервые это не пугало. Вечером я не поехал никуда. Сел в машине у двора и просто сидел. Фары соседней машины били в зеркало, музыка глушила мысли. Я смотрел на дом, где еще горел свет в окне. Ее окно. Шторы были открыты. Она ходила туда-сюда, говорила с кем-то по телефону, улыбалась. И все выглядело так, будто ничего не случилось. Я выключил двигатель, достал телефон. Там было 7 сообщений от нее. Разные, от спокойных до злых. Ты не должен был вот так, нельзя решать все молча, ты просто псих. Все подряд, без пауз. Я не ответил ни на одно. Около полуночи пришло последнее: ты все равно вернешься, тебе некуда идти-то же. Я перечитал несколько раз. И поймал себя на странном спокойствии. Будто именно эти слова закрыли все окончательно. Я запустил двигатель, поехал в сторону офиса. Там есть служебная квартира,
пустая, на всякий случай. Я ночевал там пару раз, когда были поздние проекты. Ключ остался у меня. Подъезд был темный. Я поднялся на 3-й этаж, включил свет. В квартире пахло пылью и старым деревом. На кухне стоял чайник, в шкафу пачка крупы, оставшаяся, кажется, с прошлого года. Я снял куртку, положил сумку на стул. Не анпеект, просто положил. Сел на подоконник, снизу тянуло холодом, но я не вставал. Телефон мигал на столе, экран светился ее именем. Я перевернул его экраном вниз. Тишина была такая плотная, что даже щелканье батареи слышалось, как шаги. Я не думал, что это начало новой жизни. Просто пауза. Как будто кто-то нажал «стоп» посреди фильма, и картинка зависла. Без конца, без титров. Я налил воды из-под крана, выпил. Холодная, металлическая. Сел на кровать, не раздеваясь. Телефон снова загорелся. Я взял его, посмотрел на экран и нажал без звука. И впервые за годы в комнате стало действительно тихо. Утром я проснулся раньше будильника. Свет пробивался через жалюзи полосами, в воздухе стояла пыль. Я какое-то время просто лежал, слушал, как капает вода из крана на кухне. Не хотелось вставать, но и лежать больше не имело смысла. Я сварил кофе в старой турке, нашел кружку с отколотым краем. Пахло горечью и железом. Я пил медленно, не глядя в окно. Просто держал теплую кружку, будто за нее можно зацепиться. Телефон лежал рядом, экран черный. Я включил его только к обеду. 5 пропущенных, 8 сообщений. Последнее, короткое: «Ты правда подал?» Я не стал отвечать. Стер все сразу, палец дрогнул только на последнем, там было фото, наш дом, снег на крыльце и подпись «Здесь теперь пусто». Я смотрел на это и понял, что она говорит не про дом. Но даже тогда не позвонил. Просто выключил телефон снова. Вечером поехал в супермаркет. Купил шампунь, зубную пасту, полотенце. Чувствовал себя как человек, который случайно оказался в новой жизни и не знает, где что лежит. На кассе девушка спросила: «Пакет нужен?» «Нет», — сказал я. Пакет был в руке, я просто не сразу понял. Вернувшись, я сложил покупки на полке, включил свет. Белые стены, голый стол, одна кружка. Я сел, открыл ноутбук, письмо от юриста. Заявление принято, дата заседания назначена. Все. Без эмоций, без деталей. Я закрыл ноутбук. И долго сидел, глядя на выключатель у двери. Обычно, когда я уходил из дома, она всегда говорила: «Не забудь выключить свет». Я вспомнил это и вдруг понял, что теперь свет можно оставлять. Никто не скажет ничего. Ни слова. Я лег на кровать. На потолке от фонаря шевелились тени веток. Я слушал их движение и думал только одно. Как странно, что теперь никто не ждет, чтобы я вернулся. Через неделю все стало как будто обыденным. Работа, почта, еда на вынос, редкие звонки от родителей. Никто не спрашивал, как я. И это даже было удобно. На работе я сидел тише обычного. Коллеги обсуждали отпуск, новые проекты, кто-то ругался с бухгалтерией. Я просто кивал, делал вид, что слушаю. Однажды начальник подошел, положил руку на плечо: «Ты какой-то задумчивый». «Все нормально», — сказал я. Он кивнул. Но руку не убрал сразу. Постоял еще пару секунд, потом пошел дальше. В обед я вышел на улицу. Погода менялась, снег превращался в грязь, воздух пах бензином и мокрым железом. Я шел вдоль дороги, смотрел, как машины обдают людей водой из луж. Никто не злится, просто идут дальше. И я понял, вот она, та жизнь, где все молча привыкают. Вечером снова сообщение от нее.
Я все еще думаю, что ты делаешь глупость. Без приветствия, без имени. Я читал его несколько раз, потом стер. На секунду захотелось написать «А ты?», но не стал. Вместо этого я достал из сумки чек из супермаркета. Тот самый, недельной давности. Проверил сумму. Как будто в этих цифрах было что-то важное. Может, потому что это были первые траты без нее. Мелкие, бытовые, но свои. Позже я вышел на балкон. Ночь, огни, редкие машины. Где-то на соседнем этаже смеялись, громко, с хрипотцой. Я стоял в темноте и слушал. И вдруг поймал себя на том, что не ревную. Не сравниваю, не думаю, что она тоже может сейчас смеяться с кем-то. Просто стою и дышу холодом. Когда я вернулся в комнату, телефон мигнул снова. «Ты правда не скучаешь?» Без точки. Я положил телефон экраном вниз и сел на кровать. Ответа не придумал. Потому что, кажется, и правда, нет. Через 2 недели пришло письмо. Официальное, серый конверт, печать. Я сразу понял, что это. Дата заседания, время, кабинет, подпись секретаря. Никаких эмоций. Только бумага и штамп. Я держал конверт в руках, потом положил на стол. Не открывал больше. Там все уже было решено. Вечером позвонила мама. «Вы придете вместе?» «Нет», — сказал я. «Она знает?» «Знает». «Ты не передумаешь?» «Нет». Она вздохнула, но ничего не сказала. Только в конце добавила: «Не держи зла». Я хотел ответить, что не держу, но слова застряли. Потому что не было ни зла, ни жалости. Было только пусто. Я поехал в тот дом в последний раз, забрать оставшиеся бумаги. Снег шел мелкий, прилипал к стеклу. Я стоял у двери, звонил. Она открыла почти сразу. На ней был тот же халат, в котором я видел ее в тот день. «Привет», — сказала она. «Привет». Я прошел в прихожую. На полу стоял мой старый чемодан. Она уже все сложила. «Спасибо», — сказал я, — «ни за что». Мы молчали. Слышно было только, как тикают часы на стене. «Странно все это», — сказала она. «Да». Я думала, ты передумаешь. «Нет». Она посмотрела на меня чуть дольше, чем обычно. В этом взгляде не было просьбы, просто интерес, как будто хотела понять, правда ли я живой. «Ты теперь где живешь?» «Нигде», — сказал я. Она усмехнулась. «Как это, нигде?» «Так. Между». Я взял чемодан, подошел к двери. «Ты не хочешь хотя бы поговорить?» «Мы уже все сказали». Я ничего не сказала. «Вот именно». Я вышел. На лестнице пахло сыростью. Чемодан бил по ноге, ручка скрипела. Наверное, если бы кто-то сейчас меня увидел, подумал бы, что я только переехал. А я, по сути, просто перестал возвращаться. В служебной квартире стало чуть уютнее. Я купил настольную лампу, пару тарелок, полотенце. Не уют ради комфорта, просто чтобы было что включить и чем вытереться. Стены все еще пустые. Я не вешал ничего. Пустота не раздражала. Она помогала думать. На работе заметили, что я стал спокойнее. Коллега сказал: «Ты будто выдохнул». И я пожал плечами. Не объяснял, что просто перестал притворяться. Вечером зашел в кафе рядом. Первый раз один. Без привычных фраз вроде «возьмем одно на двоих». Теперь я мог заказать то, что хотел сам. Кофе был горький, с запахом гари. Но я пил его до конца, без привычки делить. Телефон лежал на столе, молчал. Я открыл галерею,
пролистал старые фото. Мы вдвоем на море, в машине, в гостях. Везде я, чуть сбоку, на полшага позади. Сначала не замечал. Теперь видел. Я удалил все. Без пафоса, без остановок. Просто нажал «Выбрать все» и «Удалить». Экран стал пустым, как и квартира. И от этого стало легче. Поздно вечером она снова написала: «Я все еще думаю, что ты делаешь глупость». Почти то же, что в прошлый раз. Только без уверенности. Будто слова уже не держались за смысл. Я не ответил. Просто положил телефон на подоконник. Снизу проехала машина, свет фар прошел по стене, задел края стола. И я вдруг поймал себя на том, что мне не хочется ни возвращаться, ни объяснять. Только чтобы все осталось так, тихо и без слов. Я лег на диван, не раздеваясь. Долго слушал, как в соседней квартире кто-то включает воду. Звук шел по трубам, будто кто-то медленно разговаривает с пустотой. И я подумал, может, я тоже просто шум для чужих стен. На заседание я пришел без опоздания. Здание суда пахло бумагой и старым деревом. Люди в коридоре говорили тихо, кто-то листал документы, кто-то просто смотрел в телефон. Я сел на скамейку у окна. Рядом женщина плакала, мужчина стоял, смотрел в пол. Все здесь были чем-то похожи, будто каждый пришел не за решением, а за точкой. Она пришла через 15 минут. В пальто, которое я когда-то ей подарил. Увидела меня, кивнула. Без улыбки, без злости. Просто кивнула, как соседу в магазине. Мы вошли вместе. Судья говорил спокойно, без эмоций. Фразы звучали как команды: «Согласны?» «Да», «Претензий нет?» «Нет». «Подпишите». Я подписал. Ручка скользила по бумаге легко, как будто уже знала путь. Она тоже подписала, чуть медленнее. Судья поднял глаза, посмотрел на нас. «Все», — сказал он. «Развод зарегистрирован». Это заняло меньше 5 минут. Мы вышли в коридор. Она достала телефон, что-то написала. «Ну вот и все», — сказала. Я кивнул. «Все». Никаких сцен, слез, разговоров. Просто 2 точки, поставленные без усилия. Я пошел к выходу. Она осталась стоять у стены. На секунду я оглянулся. Она смотрела в окно, как будто ждала кого-то. Но не меня. На улице шел снег, мелкий, липкий, как мука. Я стоял на ступеньках и не знал, куда идти. Дом теперь не был домом. А квартира — просто место для сна. И все равно не было страха. Я достал телефон. На экране пусто. Ни одного уведомления. Ни одного пропущенного. И впервые за долгое время я почувствовал не одиночество, а покой. Я пошел пешком. Без направления. Мимо остановок, витрин, прохожих. Просто шел. Как будто возвращался не куда-то, а в себя. Вечером я вернулся в квартиру и не стал включать свет. Снял пальто, поставил сумку, прошел в кухню. Холодный воздух из окна пах чем-то сырым, немного железом. Я налил воды, выпил. Присел на край стола. Тишина стояла такая, что слышно было, как за стеной кто-то режет хлеб. Я смотрел на выключенный экран ноутбука. Там отражалось окно, снег и мое лицо, расплывчатое, без выражения. Я провел пальцем по стеклу, будто мог стереть это отражение. Не стерлось. Позже я пошел в душ. Горячая вода текла по рукам, и мне впервые показалось, что с кожи смывается не грязь, а привычка все терпеть. Я стоял долго, пока не закончилась горячая. Потом просто вытерся и лег на кровать, не включая свет. Телефон лежал рядом. Я открыл переписку.
Все ее сообщения в архиве. Я пролистал вниз до самого первого. «Ты где?» «Я жду у метро-то». Я читал это и не чувствовал ничего. Ни ностальгии, ни злости. Как будто это писали не нам, а кому-то другим. Я закрыл чат, нажал «Удалить». Экран стал чистым. Как будто ничего и не было. На улице кто-то хлопнул двери машины, кто-то крикнул. Звук отразился от стен и затих. И вдруг я понял, вот оно, все закончилось. Без крика, без последнего слова, без объяснения, просто тишина, которая больше не требует ответа. Я встал, подошел к окну. Во дворе стояли машины, на снегу четкие следы. Я смотрел на них и думал, утром их заметет, и ничего не останется. Ни линий, ни направления. Только ровный слой. Я сел обратно. Долго сидел, пока не стало совсем темно. Потом лег. И впервые за много месяцев заснул быстро. Без звука уведомлений. Без ожиданий. Без «почему». Наутро я проснулся спокойно. Без тревоги, без мысли, что что-то не сделал. Просто проснулся, как просыпаются люди, которым больше не надо никого догонять. На кухне было светло, солнце шло прямо в окно. Я поставил чайник, достал хлеб, масло. Смотрел, как пар поднимается из кружки, и ловил себя на ощущение, что все правильно. Пусто, но правильно. Работа стала проходить будто легче. Никто не звонил без повода, никто не спрашивал, почему я молчу. Я отвечал коротко, делал свое. На перерывах выходил на улицу, стоял у дороги, пил кофе из бумажного стакана. Не спеша. Без спешки вообще, иногда мне хотелось позвонить ей. Не чтобы вернуть. Просто проверить, правда ли она еще существует. Как факт. Но я не звонил. И каждый раз, когда удерживался, внутри становилось чуть легче. Как будто я снова выбирал себя. Однажды вечером она написала: «Ты стал другим». Я смотрел на эти слова, как на новость из другой страны. Не ответил. Через пару минут пришло второе сообщение: «Ты теперь счастлив». Я не стал открывать. Просто выключил телефон и положил в ящик стола. В ту ночь я вышел на улицу. Холодный воздух бил в лицо, снег поскрипывал под ногами. Я дошел до остановки, сел на скамейку. Никого не было. Только ветер и редкие фары. Я сидел, пока не стало совсем темно. Не думал, не строил планы. Просто сидел, пока внутри не стало тихо, как после долгого шума. Той тишины, в которой не страшно. Где никого не ждут и ничего не объясняют. Через месяц я начал снова слышать звуки. Не громкие, обычные. Как гудит холодильник, как щелкает выключатель, как хлопает дверь на лестнице. Раньше все это сливалось в фон. Теперь каждый звук был как доказательство, что я живу один. И что это не страшно. Я перестал считать дни после суда. Календарь висел на стене, но я не переворачивал страницы. Все даты стали одинаковыми. Без праздников, без поводов. Только утро, день и ночь. Иногда я ловил себя на привычках. Брал 2 ложки, 2 стакана. Открывал шкаф, чтобы спросить, где соль. Потом вспоминал, что спрашивать некого, и ставил все обратно. Однажды на улице я увидел ее. Она шла с кем-то, смеялась. Мимо, не замечая. И я не спрятался. Просто стоял, пока они прошли. Не потому, что не хотел быть замеченным, а потому, что не было смысла. Когда она прошла, я почувствовал не боль, не злость, а какое-то странное облегчение. Как будто все это время я нес что-то тяжелое, и вдруг понял, можно поставить. Просто поставить на землю и уйти. Вечером я вернулся домой.
Снял куртку, заварил чай. На полке стоял тот самый чемодан, с которым я уходил. Я так его и не разобрал. Стоял, как напоминание. Я подошел, открыл. Вещи были сложены аккуратно, все на своих местах. Я закрыл его снова. Пусть стоит. Больше он не мешал. Телефон молчал уже неделю. Я не проверял. Ни уведомлений, ни звонков. И в этой тишине не было одиночества. Было ощущение, что я наконец перестал быть тем, кто все время ждет. Весной я переехал. Без планов, без долгих сборов. Нашел объявление, позвонил, посмотрел и остался. Небольшая квартира на окраине, окна выходят во двор, где вечерами дети гоняют мяч. Никакой мебели, кроме кровати и стола. Мне этого хватало. В первый вечер я сидел у окна и слушал, как кто-то смеется во дворе. Не громко, не навязчиво, просто жизнь рядом. И я вдруг понял, что не испытываю к этому зависти. Мне не хотелось быть среди них. Хотелось просто сидеть и смотреть. Я купил новые кружки. 2. Хотя теперь пил 1. Может, просто так привычнее, чтобы не казалось, что все окончательно. Работа шла своим чередом. Я стал брать меньше задач. Понял, что устал не от дел, а от вечной нужды быть нужным. Теперь я мог не быть нужным, и от этого было спокойно. Иногда я встречал знакомых, которые знали нас обоих. Они спрашивали: «Как ты?» Я говорил: «Нормально». Они кивали, улыбались, потом добавляли: «А она вроде как, я не дослушивал». Уходил. Не потому что больно. Просто больше не интересно. Однажды я вернулся домой поздно, включил свет и понял, что мне приятно смотреть на пустую комнату. Ни одежды на стуле, ни кружек на подоконнике, ни чужих вещей. Только я, тишина и лампа. Я сел на пол, прислонился к стене, и впервые за долгое время не хотел никуда идти. И я понял, что больше не думаю о том, как все закончилось. Потому что теперь это не конец. Просто другое время. Без нас. Без ожиданий. Без объяснений. Летом я поехал к морю. Без компании, без планов. Просто купил билет и сел в поезд. Сумка, та же, с которой я уходил из дома. Она теперь будто часть меня. Поезд шел медленно, окна дрожали, солнце било по стеклу. В купе никого не было, только я и тишина. Я смотрел, как за окном сменяются города, и думал, что раньше я бы писал ей: «Уже выехал». Теперь писать было некому. И это ощущалось не потерей, а свободой. На станции я купил кофе и стоял у перрона. Ветер тянул запах соли и бензина. Все казалось каким-то простым, будто я впервые вижу, как живут люди без того, чтобы кому-то что-то доказывать. На пляже я сидел долго. Не купался, не пил, не знакомился. Просто сидел, глядя на воду. Волны шли одна за другой, одинаковые, без усилия. И в какой-то момент я понял, что все, что со мной было, тоже волны. Шли, ломались, уходили. Телефон лежал в сумке. Я доставал его только, чтобы смотреть время. Сообщений не было. Ни от нее, ни от кого. И впервые я не ждал. На обратном пути я поймал себя на том, что улыбаюсь. Не от радости, не от воспоминаний. Просто потому, что стало тихо внутри. Как после долгого дождя, когда остается только влажный воздух и чистый асфальт. Я вернулся домой поздно, в квартире пахло пылью, а окно было приоткрыто. Я поставил сумку на место, включил свет. Тишина встретила меня привычно, без холода. Теперь она была не про пустоту, а про покой. Я налил себе воды. Пил медленно, глядя в окно. И вдруг понял, что в этой жизни не осталось ничего, чего нужно бояться. Потому что больше нечего терять.
Осенью я снова встретил ее. Случайно. В торговом центре, возле аптеки. Она шла с пакетом, разговаривала по телефону. Когда заметила меня, остановилась. Без улыбки, без удивления. Просто посмотрела. «Привет», — сказала. «Привет. Ты как?» «Нормально. Я слышала, ты уволился». «Да». «И что теперь?» «Живу». Она кивнула. Пальцы сжали пакет, на лице что-то дрогнуло, будто хотела еще что-то спросить, но не смогла. Я тоже не помог. Мы стояли несколько секунд. Люди проходили мимо, свет из витрины бил ей в волосы. Она выглядела так же, просто чужой, ни врагом, ни воспоминанием, человеком, которого я знал когда-то. «Ты изменился», — сказала она. «Возможно. Ты стал тише. Это неплохо». Она кивнула еще раз, будто согласилась. И пошла дальше. Я не обернулся. Когда я вышел на улицу, уже начинал идти дождь. Мелкий, холодный. Я не прятался. Шел, пока не промок. Пока не остался только звук шагов и дыхание. Дома я снял куртку, включил чайник. Поставил кружку на стол, сел рядом. Вода закипала медленно, воздух запотел. Я смотрел на пар и думал, как просто все стало. Без слов, без ожиданий, без чужих голосов. Телефон лежал рядом, пустой экран отражал свет лампы. Я провел пальцем по стеклу, будто по воде. И понял, больше не жду, что кто-то напишет. Не потому, что смирился, а потому, что теперь мне есть куда не возвращаться.